Еще один диевый способ, который точно сработает, и на самом деле этих способов просто миллион, их очень, много. их очень подаются комментарии, люди пишут разные интересные варианты, бредовые варианты, несуществующие варианты, какие хочешь, кто там что проходит, пробовал, пишут по-разному, все не перепробуешь, но интересно, что есть такой целый багаж, то есть я ж преподнес, просто потому, что для тех людей, которые связаны с СТО, там, с маляркой, просто удобство раз-два там вытер. Или после СТО малярки у вот, тебя под боком есть э, этот э, антисиликон. А так, да, ты можешь дома нам колотить, что и фейри можно колотить и для порошка, и капсулу лопнуть, там писала, и что угодно, и перекись, и зеленкой можно, да, ну, вообще все, что угодно. Вариантов просто тьма. А бы ты, ну, хватало фантазии, времени, желаний колотить, отмывать, особенно мыльные растворы, какие надо наносить, а потом еще и смывать. Поэтому с кайфом, спасибо за все рекомендации, по-любому кто-то на них воспользуется.